애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корс FM, и мы, как всегда, в Сеуле. 저는 아나운서 원기범입니다. С вами MC всей Кореи Вон Киевом. 저와 함께 이 프로그램을 진행하고 있는 제 짝인데요, 올리씨입니다. И я Олли, очень приятно с вами снова быть. 예, 올리씨 반가워요. 네, 반갑습니다. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 또 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Как всегда напоминаем, что Корс FM — это передача, созданная для тех, кто изучает корейский язык, интересуется корейским языком, культурой корейской, может быть, слушает корейскую музыку, для того, чтобы вы могли познакомиться с этой страной поближе. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM을 늘 애청해 주시는 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비가 돼 있죠. Как всегда, для тех, кто нас постоянно слушает, мы приготовили разные призы. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершении нашей передачи, в конце третьей части новости с Корейского полуострова, оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями, оставляйте свои мысли на наших страничках ВКонтакте, в YouTube или в Фейсбуке и ждите от нас призов. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные небольшие и побольше подарки, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 네, 저희 코러스 FM VK도 있고 페이스북도 있고요, 유튜브도 있습니다. У нас, как всегда, есть ВКонтакте, у нас есть Facebook и страничка на YouTube. 코러스 FM이라고 검색을 하시면 되죠. Можно просто найти в поиске Корос FM. 네, 저희 코러스 FM의 VK나 페이스북에도 좋아요, 공유, 청취 소감 댓글 해주시면 좋겠고요. 유튜브에 구독 신청도 부탁드립니다. Обязательно заходите на наши странички, ставьте лайки, передавайте друзьям, оставляйте свои комментарии и, конечно же, подписывайтесь на наш канал в YouTube. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корс FM, и мы всегда, как всегда, здесь говорим о Корее и России. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보겠습니다. Пришло время послушать новую песню сегодня. 올리 씨 주변에도 K-팝 좋아하는 분들 많죠? 네, 많아요. 네, 저희가 이 시간 통해서 지금까지 37곡을 소개를 해드렸습니다. 이제 오늘로 38번째 곡을 여러분과 함께 나누게 될 텐데, 그동안 어떤 노래들을 함께 했나 궁금하신 분들은요, 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 듣기가 다 가능하잖아요. 그렇게 해서 들으시면 되겠습니다. Сегодня уже 38-я по счету песня. Как вы знаете, кей-поп вещь, наверное, самая популярная среди всего корейского, поэтому обойти его стороной невозможно. 38-я песня по счету сегодня в нашем эфире. Все 37 песен, которые были до этого, перечислять, конечно, не имеет смысла. Если вы хотите послушать то, что мы разбирали в предыдущих выпусках, вы все это можете найти на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке или в YouTube. 오늘 배워볼 K-팝은 바로 이 곡입니다. Сегодня вот эта песня. 사랑
Peekaboo. 오늘 배워볼 노래는 Red Velvet의 Peekaboo입니다. Сегодня наш частый гость нашей передачи, группа Red Velvet, и их новая песня «Peekaboo». 네, Peekaboo. Peekaboo. 네, 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Узнаем, о чем же эта песня. 일단 이 제목 Peekaboo는 깍꿍놀이 하는 거죠. 그쵸. 깍꿍 이렇게. 네. 러시아에선 어떻게? 꾸꾸. 꾸꾸. Peekaboo. 예. Такой 가사 소개해드리겠습니다. пугающий звук, да? Как будто мы кого-то хотим напугать. Ку-ку. 꾸꾸. так вот говорим. 우리는 깍꿍 그러는. Похоже. 시작하겠습니다. 네. 난리야. Это сумасшествие. 맞아. 난 좀 기분파. Да, я такая, я эмоциональная, я человек эмоций. 금방 또 사랑에 빠져. Да, я быстро влюбляюсь. 새 것만 좋아해요. Да, я люблю только все новое 반짝거리지요. и блестящее. 다들 그렇잖아요. 맞죠? Ну, все же такие, правильно? 피카부. Ку-ку. 설렐 때만 사랑이니까. Любовь — это только когда все трепещет. 내 친구 모두 소리쳐. 넌 정말 문제야. Все друзья кричат на меня, говорят, что у меня явно проблемы. 흥이 난 여우. 그런 나라고. Просто я лисичка, которая хочет повеселиться. 버튼을 눌러보자. 쿵푸만큼 빨리. Нажми скорее кнопку, быстрым движением, как в кунг-фу. 중간에 내 맘 변해도 놀라지 말기. Но если я вдруг передумаю, не удивляйся. 혹시 끌리지 않니? Ну, разве тебе не нравлюсь? 그럼 excuse me. Ну, извини тогда. 자, 전화해요. 밤새 또 놀러 가요. 함께. Позвони мне, давай веселиться всю ночь. 돌진의 롤링의 블랑카. Вперед, крутись, вертись. 이건 뭐 별뜻 없는 것 같아요. Да, 그죠? здесь никакого смысла, в принципе, в этом выражении нет. Это так набор слов. 오늘 저녁도 let's go. Сегодня вечером тоже давай веселиться. 놀이터는 붐비고 Все вокруг сотрясается. 지루해질 틈조차 없죠. Нет у нас времени на скуку. 빙글빙글 돌아요. 다들 똑같죠. Крутись, вертись, танцуй, мы все одинаковые. 오, 마침내 마주친 눈빛. О, наконец-то наши взгляды встретятся. 새로워요. 사랑인가요? Это что-то новое? Может быть, это любовь? 술래는 너로 정해졌어. Я сохраню твой трепет в моей памяти. 재밌을 거야. 끼워줄게. Будет весело, я позову тебя сюда. 저 다리 정글짐에 걸릴 시간까지 노는 거야. Давай веселиться, пока луна не повиснет над нами. 이것도 무슨 말인지 잘 모르겠는데 그쵸? 뭐 밤새 그냥 밤새 놀자 뭐 그런 얘기인 Да, 것 같죠. как такое вот тоже фраза достаточно бессмысленная, но имеется в виду, видимо, будем веселиться всю ночь напролет. 그러니까 요즘 노래들은 그 별다른 뜻이 없어도 뭐 분위기에 네, 맞거나 네. 아니면 라임이 맞으면 Да. 이렇게 쓰는 Обычно 경우가 вот в 많죠. новых песнях особо часто не задумываются непосредственно над смыслом, а именно вот так, чтобы подходило по атмосфере к песне или по рифме совпадало, да, вот так вот набор какой-то слов делают. 계속할게요. 네. 이상해. 어라? 넌 좀 달라. Странно, но ты что-то не такой, как все. 이런 게임 멈추고 너를 다시 보게 돼. Остановлю-ка я эту игру и снова посмотрю на тебя. 무섭지 않아. 난 새로운 얘기가 펼쳐질 거라는 걸 방금 느꼈으니까. Мне не страшно, потому что я только что почувствовала начало нашей новой истории. 이런 가사입니다. 네. 피카부라고 돼 있습니다만 이 한국 사람들은 거의 모르는 단어, 영어기 때문에 네. 그냥 깍꿍 그러면 아는 거예요. 네. 흔치는 않다. 러시아도 되게 많이 안 쓰는 거예요. 그렇죠, 네. 그렇죠. 자, 이 가사, 요 노래를 부른 사람들이 여성분들이니까 여자의 마음으로 네, 봤을 네, 때, 이거 어딘 것 같아요, 장소가? 뭐, 놀이터? 네, 여기서 뭐 놀이터라고 말하지만 뭐 파티장이라든가, 파티장 같은 거. 네. 아니면 뭐 새로운 사람 만날 수 있는 어떤 네. 장소. 그런데 이분이 Такая кокетливая, 기분파예요. кокетливая такая песня, да, просто эмоциональная, такая веселая, на вечеринке, вот, да, что-то происходящее описывает. 나 기분파야라고 하면 기분 좋으면 막 잘 쏘고 신나게 네, 신나고. 다른 사람한테 더 잘 베풀고 한다 그런 거죠. Есть выражение такое, вот человек, настроение, человек, эмоции, у нас тоже в русском языке такое есть, да, если у меня хорошее настроение, соответственно, весело вокруг всем. 이분은 기분 좋으면 사랑에 빠지나 봐요. 그래서 Если у нее 기분파라고 хорошее 했고 настроение, она вот, видите, влюбляется постоянно. 그리고 새 것을 좋아한대요. 새 Все 것만. новенькое любит. 예.
애인조차도 새 것만 네. 좋아하는 것 같은데 친구들이 다 문제라고 그런대잖아요. Друзья вот ее считают, что это проблема у нее. 자, 놀이터는 붐비고 여기서 이제 놀이터가 실제로 놀이터라기보다는 뭐 이성 간을 이렇게 만날 수 있는 그런 곳인 것 같은데 이제 마주친 눈빛을 새롭게 이제 새로운 애인을 만나는 것을 좋아하는데 그쵸. 새로운 연이 될 만한 사람을 만났잖아요. 그래서 네. 순례는 너로 정해졌어. 맞아. 내가 널 찍었어. 뭐 요렇게 해석할 수 있겠죠. 그런데 이 사람은 그동안 만났던 남자들과는 좀 다른 거예요. 네. 그래서 그런 너를 얘기죠. 다시 보게 된다. 네. 네. Она ведь влюбилась опять снова, все новое ее привлекает, конечно, но он еще, ее предмет, так сказать, ее любви отличается от всех остальных, поэтому она, видите, немножечко такая говорит, давай я на тебя еще раз посмотрю, все-таки встретимся еще раз. 새로운 얘기가 펼쳐질 거라는 걸 이제 방금 느꼈다. Почувствовала, что что-то новое начинается, новая история, что все будет по-другому. 그동안 만났던 이성보다 더 다르게 다가온 또 이제 사랑이 시작될 것을 느꼈다. Видимо, она почувствовала, что реально настоящая любовь пришла. 네. 레드벨벳의 노래죠. 피카부인데요. 레드벨벳은 대한민국의 5인조 걸그룹이죠. Помним все, что группа Red Velvet состоит из 5 участниц. 저희가 이 시간에 레드벨벳의 노래를 몇 곡 했었죠. 오, 네. 예, 일단 빨간 맛도 있었고요. 했고, Russian Roulette. Russian Roulette도 있었고요. Да, до этого уже были песни группы Red Velvet, да, они очень популярны сейчас. 네, 레드벨벳은 대한민국의 5인조 걸그룹인데 인기 많아요. 네, 정말 реально 많죠. очень популярная группа сейчас. 팀명은 강렬하고 매혹적인 컬러 레드와 여성스럽고 부드러운 느낌의 벨벳에서 연상되는 감각적인 그런 이미지처럼 색깔 있고 세련된 음악 그리고 퍼포먼스로 선보이겠다. 이런 포부를 담고 있다고 Да, 하는군요. как мы уже объясняли, да, смысл названия группы Red Velvet Да. сильный такой цвет красный и мягкий женственный бархат, да, velvet. Соответственно, сочетание вот такой силы и нежности, женственности и в музыке, и в их образе всегда вот проявляется. 레드벨벳은 신생 그룹 같잖아요. 네. 그런데 데뷔를 2014년에 했어요. Похоже, да, что как будто группа новая, но на самом деле они дебютировали аж в 2014 예, году. 벌써 한 3, 4년 됐죠. Ой, 그죠, 그죠, 4년 됐죠. 이 피카부라는 노래는 지난 11월 17일에 발매된 레드벨벳의 최신곡입니다. Это последняя, недавняя совсем их песня, которая только в прошлом месяце вышла, и до сих пор она держится на высоких строчках в хит-парадах корейских. 가사에 나온 단어들 좀 살펴볼까요? Давайте разберем, какие слова есть в этой песне интересные. 난리. Паника или ужас? 난리 Вокруг 났어. что-то происходит. 난리 예, 났어, 난리 обычно 났어. говорят. 영어로 메스 메스. 정도 얘기할 수 Panic. 있을까? 패닉도 되고요. 사실은 이제 요 난자가 전쟁 같은 거 났을 때 Как 그래서 будто война 임진왜란 네. 그런 말 알아요? 정유재란 그 란이 전쟁 그러니까 Как 난리가 будто, 난 как 거예요. будто что-то ну да, обычно это вот именно состояние паники такое. Паника может быть по любому поводу, она может быть по какому-то хорошему поводу, по какому-то плохому поводу, но когда что-то закрутилось, завертелось, и все в беспорядке, так скажем, вот это налли в корейском языке. 큰일 난 거예요. 큰일. Как будто что-то серьезное случилось, да? 기분파. Человек настроения, уже говорили об этом. 여기서 말하는 파는 그러니까 어떤 그 그룹 뭐 이런 걸 말한다고 보시면 돼요. 이렇게 줄기처럼 나는 이런 파. То есть это именно как бы вот это па, да, этот суффикс показывает отношение, то есть принадлежность человека к какой-то группе, то есть кибун па, я человек настроения, там есть еще какой-то человек, чего-то еще будет по-другому с этим же суффиксом. 아마 우리 K-팝의 그 아이돌을 좋아하시는 분들도 나는 레드벨벳 파야, 뭐 나는 소녀시대 파야 이게 나뉠 수 있겠죠? Понятно, я думаю, да, я человек группы Red Velvet, отношусь, соответственно, себя к их поклонникам. 의리파, 나는 의리 있는 사람이야, 나는 의리파라고. Я человек верный, да, человек преданность. 금방, Сразу, быстро, 새것, что-то новое, 반짝거리다, блестеть, 설레다, трепетать, 문제, проблема, 중간, серединка, 빨리, быстро, 지루하다, скучно, 마침내, как раз вот в тот момент. 마주치다,
встретиться именно с как бы взгляд, например, когда встречаются, да, что-то одно другое с чем-то встретилось. 놀다. Играть. 똑같다. Одинаковый. 네. 금주에 배워본 K-pop Red Velvet의 피카부였습니다. Сегодня мы слушали песню группы Red Velvet «Пикабу». 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, и мы, как всегда, говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Давайте разберем, чего же интересного произошло за последнее время у Кореи и России. 러시아 카잔 대학교가 주최하는 제9회 카잔 연방대학교 총장배 한국어 경시대회가 지난 12월 9일 러시아 타타르스탄의 수도 카잔에서 열렸습니다. 9 декабря в Казанском федеральном университете открылся всероссийский конкурс на знание корейского языка среди студентов и школьников. 이번 대회에서는 러시아인, 우즈베크인, 고려인 등 러시아와 독립국가연합 CIS 지역의 50개 민족 100여 명이 참가해 한국어 실력을 뽐냈습니다. Всего в конкурсе приняли участие более 100 студентов из 50 разных регионов стран СНГ. 대학부 입상자 3명에게는 김천대와 신한대, 전북대 등에서 한국어 연수의 기회가 주어질 예정입니다. 3 победителей этого конкурса получат возможность пройти стажировку в университетах Чонбук, Кимчон и других, поизучать корейский язык в этих университетах. 지난 8회 대회 입상자들은 한국 정부 초청 장학생 등으로 선발돼 김천대를 비롯한 국내 대학에서 장학생으로 공부하고 귀국했습니다. Победители прошлого конкурса, 8-го по счету конкурса, также получали возможность стажировки и прохождения курсов в корейских университетах, и некоторые из них получили стипендии на обучение в этих самых университетах. 주최 측은 러시아와 CIS 지역에서는 매년 한국어를 개설하는 대학과 고등학교가 증가하고 있다며 카잔 연방대 한국어 경시대회는 내년부터 러시아 연방교육부가 주관하는 국제 언어 올림피아드로 격상될 것이라고 밝혔습니다. С каждым годом на территории России и стран СНГ растет количество учебных заведений, которые преподают корейский язык. И со следующего года Министерство образования России планирует также включить корейский язык в международные олимпиады по иностранному языку. 제가 아는 러시아인 중에 한국어를 제일 잘하는 사람이 올리 씨예요. 아니에요. 올리 씨 이런 대회 나갔으면 1등 할 건데. 네, 감사합니다. 러시아 있을 때 이런 대회 나가본 적 있나요? 없어요. 없어요. 네. 여기 수상한 분들은 보니까 한국에 와서 장학생으로 공부를 하고 가신 모양이더라고요. 네. 그런데 이렇게 러시아하고 CIS 지역에 한국어를 개설하는 학교들이 늘어나고 있다니까 참 반가워요. 네, 제가 있었을 때 진짜 거의 없었어요. 거의 없었어요. 네. 네. 다시 돌아가면 우리 1등인데. 그때 문화원에서 네. 약 강의 300명 들었어요. 같이. 모스크바에. 네, 너무 없으니까. 네. 그러니까 이게 여러 군데가 있다면 300명까지 한꺼번에 듣지 않아도 될 텐데. 그렇죠. 이제는 진짜 편하게. 그렇군요. 그게 몇 년 전이에요? 한 6, 7년 전 네. 정도 됐겠군요. 2012년. 12년. 네, 12년 돼요. 5년 전. 네. 그래요. 자, 시사 상식 중에 나온 단어들 살펴보겠습니다. Давайте разберем, какие слова есть интересные в этой статье. 총장. Президент, учредитель чего-то. 한국어. Естественно, корейский язык. 경시. Конкурс, соревнования. 수도. Stolica. 수도는 이제 두 가지 의미가 있죠. 네. 물 나오는 거. 네. 예, 상수도. 네. 수도라고도 하고요. 그다음에 여기 capital city. Да, также судо в корейском языке еще обозначает воду, то есть вода имеется в виду, вот, которая центральная вода, которая идет из крана у нас. 민족. Народ. 참가. Участие. 실력. Навыки. 기회. Шанс. 초청. Приглашение куда-то. 선발. Выбор. 장학생. Стипендиат, то есть студент, который получает стипендию. 올리 씨는 장학생이었죠? 계속? 네, 저도 장학생이었어요. 멋집니다. 네, 감사합니다. 말씀드린 대로 러시아와 CIS 지역에서 한국어를 개설하는 학교들이 늘고 있다니까 참 좋은 소식이고 반가운데요. 한국과 러시아와의 교류가 더욱더 활성화될 수 있기를 바랍니다. Очень приятно, как всегда, нам что так много учебных заведений, где все желающие могут
изучать корейский язык. Надеемся и на дальнейшее развитие вот таких дружеских отношений между Россией и Кореей. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришла третья часть нашей передачи, где мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사 상식도 키워나가시기 바랍니다. Очень надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки, но также постараться всегда оставаться в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове, в частности, в отношениях между двумя Кореями. 먼저 첫 번째 소식입니다. Первые новости на сегодня. 판문점을 통해 북한 병사가 귀순한 지 한 달여가 지난 12월 21일 또 다른 북한 병사 한 명이 비무장지대를 넘어 한국에 왔습니다. 21 декабря еще один северокорейский военнослужащий перебежал через зону совместной безопасности в Южную Корею. 올해 네 번째 북한군 귀순자인데요. Это уже четвертый случай за этот год. 군복무 2년 차에 19살로 알려진 이 병사는 오전 8시경 짙은 안개를 뚫고 비무장지대를 넘었고 한국군에 의해 안전하게 인도됐습니다. Беглецом оказался 19-летний северокорейский солдат, который, воспользовавшись густым туманом, вышел к южнокорейскому посту и, соответственно, успешно пересек границу. 또한 이보다 하루 전인 12월 20일에는 배를 타고 동해를 통해 내려온 북한 주민 2명이 한국군에 발견돼서 귀순한 일이 있었습니다. Кроме того, за день до этого, 20 числа, на пароме по Восточному морю Южную Корею перебежали еще двое граждан КНДР. 이로써 군인과 주민을 포함한 2017년 귀순자는 모두 15명으로 전년 대비 3배 증가했습니다. Таким образом, общее количество беглецов, включая военнослужащих, за этот год составило 15 человек, что в 3 раза больше по сравнению с прошлым годом. 북한 과학원 출신의 전문가는 90년대 유소년기를 보낸 북한의 청년층은 배급을 거의 받지 못한 세대로 체제에 맹목적으로 충성하지 않는다고 언급했습니다. Специалисты по Северной Корее говорят о том, что, скорее всего, молодые северные корейцы, вынужденные жить в условиях 90-х годов, не настолько слепо следуют за режимом КНДР. 또한 1979년 역시 비무장지대를 넘어 귀순한 안찬일 씨는 상대적으로 대우가 좋고 북한 정권에 대한 충성도가 높은 비무장지대 군인의 귀순이 이어진다는 것은 현재 북한 내부의 경제 상황이 매우 좋지 않다는 증거라고 밝혔습니다. Также сбежавший через демилитаризованную зону в 1979 году мистер Ан Чаниль поделился своими мыслями по этому поводу, сказав, что тот факт, что даже, так сказать, более привилегированные военнослужащие, которые находятся в районах демилитаризованной зоны, бегут через границу, этот факт свидетельствует лишь о том, что состояние северокорейской экономики достаточно плачевное сейчас. 또한 북한에서는 겨울철 식량사정도 녹록지 않아 군인과 민간인을 가리지 않고 귀순이 급증할 가능성도 있는 것으로 알려졌습니다. Не исключено также то, что в холодный период, в зимний период ситуация с недостатком продовольствия одинакова как для военных, так и для простых жителей, что, конечно, объясняет такие частые побеги. 다음 소식입니다. Следующие новости. 겨울철 지구인의 축제인 동계올림픽이 2018년 2월 9일부터 25일까지 대한민국 평창에서 개최됩니다. 9 февраля 2018 года, как мы все знаем, состоится открытие зимних Олимпийских игр в Пхенчхане. 이번 올림픽을 앞두고 뜻깊은 행사가 있었는데요. 한반도 평화와 평창올림픽 성공 개최를 기원하는 노벨 평화상 수상자 초청 평창 평화선언식이 지난 12월 19일 통일전망대에서 열렸습니다. В преддверии начала Олимпиады в Корее состоялось такое очень важное знаменательное мероприятие, церемония пожелания успеха, так сказать, молитвы за успех в проведении Олимпиады, на которую были приглашены лауреаты Нобелевской премии мира. 이 자리에는 노벨 평화상 수상단체인 핵무기 폐기 국제운동과 핵전쟁 방지 국제의사회가 참가해
세계인들에게 평화의 메시지를 전했습니다. В мероприятии приняли участие лауреаты Нобелевской премии мира, такие как члены организации «Врачи мира за предотвращение ядерной войны», а также организации противников ядерного оружия, которые выступили со специальным посланием ко всему миру. 이들은 평창 평화선언문을 통해 두 번 다시 한반도에서 전쟁이 일어나서는 안 되고 한반도의 평화를 위해 남한과 북한을 비롯한 미국, 중국, 일본, 러시아 지도자가 지속적으로 협력해야 한다고 강조했습니다. Они отметили, что нельзя ни в коем случае допустить повторения войны на Корейском полуострове, а обе Кореи, Южная и Северная, в сотрудничестве с Америкой, Китаем, Японией и Россией должны принять все возможные меры для сохранения мира. 아울러 이번 동계올림픽에 북한 선수들이 참가하기를 희망한다며 남과 북이 함께 올림픽에 참여함으로써 한반도와 지구촌의 평화를 만드는 데 기여할 것으로 믿는다고 덧붙였습니다. Они также выразили свои надежды на то, что северокорейские спортсмены все же смогут принять участие в играх и так выступить вместе с южнокорейскими спортсменами на этом празднике мира. 올해 노벨상을 수상한 핵무기 폐기 국제운동은 2007년부터 지속적으로 비핵화 활동을 벌여왔습니다. Организация противников ядерного оружия ведет свою деятельность уже с 2007 года. 특히 지난 7월에는 핵무기 전면 폐기와 개발 금지를 목표로 하는 유엔 핵무기 금지 조약이 채택되는데 결정적인 역할을 했습니다. И в частности в июле этого года они сыграли важнейшую роль в принятии Совбезом ООН резолюции о запрете ядерного оружия. 그리고 핵전쟁 방지 국제의사회는 핵전쟁 방지와 핵무기 감축을 목적으로 하는 국제의학기구로 1985년에 노벨 평화상을 수상했습니다. В свою очередь, организация «Врачи против ядерной войны» получила Нобелевскую премию мира за свою деятельность еще в 1985 году. 끝소식입니다. Последние новости. 북한의 계속된 핵 도발로 경색돼 있던 남북 관계에 다소 온기가 감지되고 있습니다. Несмотря на непрекращающиеся провокации в отношениях между двумя Кореями, наметилось некое потепление. 대한민국 정부는 북한이 핵 미사일 도발에 나서지 않는다면 내년 초에 남북 군사회담 재개 제안을 고려 중인 것으로 알려졌습니다. Южнокорейское правительство сообщило о том, что если КНДР прекратит свои провокации, они будут готовы провести военные переговоры уже в начале следующего года. 이것은 한국 정부의 비핵화 로드맵 초안에 담겨 있는 것인데요. 이와 관련해 정부는 휴전선에서의 우발적 충돌 방지, 군비 통제 등을 차례로 제시할 전망입니다. Таким образом, правительство своего рода обозначает карту денуклеаризации, а также обещает решить проблему стычек на границе и контролировать огонь в области демилитаризованной зоны. 그 중에서도 특히 한미 연합 군사훈련 연기가 눈에 띄는데요. 문재인 대통령이 미국 언론과의 인터뷰에서 내년 초 평창올림픽과 패럴림픽 때까지 한미 군사훈련을 연기할 수 있다는 입장을 확인하고 이를 미국 정부에 제안했다고 밝혔습니다. На этом фоне, конечно же, остро выделяется вопрос совместных корейско-американских военных учений. Президент Мун Чже Ин в интервью иностранным СМИ сообщил, что Корея и США могут рассмотреть возможность переноса совместных учений до конца Олимпийских игр. 이는 긴장된 한반도 정세를 이완하고 올림픽에 대비해 평화로운 환경을 조성하기 위한 구상이라는 평가입니다. Таким образом, будет возможно снять напряженность на Корейском полуострове для создания благоприятных условий при проведении Олимпиады. 만일 한미 군사훈련이 연기된다면 북한은 핵 미사일 실험을 강행할 명분이 없어지고 평창올림픽에 참가할 가능성도 커질 것으로 분석됩니다. В случае, если военные учения будут перенесены, в таком случае возрастет шанс на превращение провокаций со стороны Северной Кореи, а также создаются более благоприятные условия для их участия в играх. 한편 북한이 2018년 평창 동계올림픽 기간을 전후로 도발을 자제하고 상반기에는 상황 관리에 집중할 것이라는 예측이 나왔는데요. 통일연구원은 북한이 2018년에 대외 관계와 남북 관계 전환을 모색하는 행보를 보일 가능성이 있다고
밝혔습니다. Специалисты между тем говорят о том, что КНДР, вероятнее всего, откажется от провокаций на время Олимпийских игр, а также сконцентрируется в 2018 году на возможности возобновления двусторонних контактов с Южной Кореей. 세계인들의 바람처럼 평창 동계올림픽이 한반도에 화해의 바람을 불러일으킬 평화의 올림픽이 될 수 있을지 주목됩니다. Весь мир, конечно же, надеется на то, что грядущие Олимпийские игры смогут стать своего рода толчком к установлению мира на Корейском полуострове. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주십시오. Как всегда, оставляйте свои мысли о прослушанном, делитесь своими мнениями и своими комментариями на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе и Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы, как всегда, выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая последние новинки, последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами был, конечно же, Корос FM из Сеула. 네, K-POP 좋아하시는 분들 많으실 텐데요. K-POP이나 한국, 그리고 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Как всегда, если среди ваших близких есть люди, интересующиеся кей-попом, изучающие корейский язык, просто интересующиеся Кореей, корейской культурой, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 애청자 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Даже ваш самый маленький интерес нам очень нужен и очень важен. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Ки-번. 제 짝은 올리 씨고요. И Олли, было очень приятно. 오늘 수고 많으셨습니다. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 함께 해주셔서 고맙습니다. 다음 시간까지 늘 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Спасибо, что были с нами. Будьте всегда здоровы и счастливы. Услышимся в следующий раз. 안녕히 계세요. Все, до свидания.